современности, о прошлом, не говоря о современности. И дело в том, что у нас все время шел дождь. Мы приехали, в Ашари, шел дождь все время, в Шарском районе. И мы снимали все время дождь, поэтому дождь все время в кадре. Это не потому, что мне кто-то обливает, это так было в кадре на самом деле. Вот. И потом, когда мы закончили, солнце вышло, и я понял, что так, наверное, надо. Основная история Ивана идет яркая, красивая, а реальность она с дождем, как должно быть на самом деле. И я потом после... А когда мы только закончили, я пошел на могилу Ивана Ферцака, цветы, свечку поставил, поблагодарил за то и сказал, чтобы он на меня не обижался. И в это время вышло солнце. Поэтому вы понимаете, что для меня этот значок немножко много значит. Итак, спасибо большое еще раз. Спасибо. правильно сказал, что а, он написал книжку, а как бы жизнь где и другие а, условия, сказать. И я понимал, что просто ограничиться чистой историей Ивана нельзя, надо ее расширить. Но интерес был в том, что то, что я придумал, оказалось правдой. Я даже не знал этого. С мальчиком то, что было, это все оказалось правдой. Но немножко иносказательно, можно сказать, и так явно и чисто. А, произошла ситуация, при которой я подумал, я думал, что вообще должен был играть Вассель Риверсюль, но думаю, логично, он с Прикарпатья, а тот с закопать. они должны вместе где-то объединиться, и если это где-то могу найти фотографию. Вот эта фотография на пробу. У тебе новини. новина погана одна добра. з якою починає. Починаєш погано. Ти не граєш головну роль. А він вчив, він, він там тобто, роботи, ти знаєш, скільки людина ж там по-перше. Почому Василь Вірастюк Позував для пам'ятника. Відкривав книжку. Він же відкривав книжку. Це перша книжку Василь Яростюк разом з Олександром Гарошем у Львові презентували ту книжку на виставці Ризної на, я, на я. Так. Уявляєте, скільки сходиться? Відкривав пам'ятник, приїжджали до Біла, відкривали пам'ятник у Богу, тобто не драшку просто 150. І потім питає, а хто буде тоді мати? Він сказав, ну мабуть, це правильно, я ж спортсмен, а вже спортсмен, я ж там, в дитинці, мови, ну, чи він біг, бі, а що буде нормально. Ну все, домовилися. І діти, коли дивилися той фільм Василь, вони три рази його дивилися, 15 разів пам'ятають. І Вони дивилися, перший раз дивилися, і так, батько яке в голову дали, батько впав. Вони так, папа. da minha o... я знайшов В Вершавському районі, мені привезли бабусю бомба. Я говорю, а що вона тягне? Це вона так ходить. Вона ходить національним. Не знаю, такий район, як сказати, при цьому костюмі. Чорний костюм. Вона принесла і чіткі з хрестиком. Йому, як побачив, так все ще не все. Вона подарила, у мене такий текст був. Я потім розкажу, по чому є принцип, ми говорив про ті саме, там, то, що я те казала. І вона бере його ось. Отак От і я провожала батька твого. Вот те ж поїхав там сюди, ти так на зустрінь добрих людей, так та доне його провожає. І вона цілує його, він пішов хрестити, і вона чекає, читає оберіг такий Ведуть його гори, і годи, і огоні, тоти, свободи, хай татат, я такі помні, точно хай йому все дитина і хай йому щастить. І оце, коли хлопчик іде по мостику, оцей оце обріг, отак, як довбісуранка, коли сидить в залі, воно так повністю накриває, перекриває таке, якби бабуся його привела у світ. Такий був.

Знал этого. То есть, возьмите, как судьба начинает фильм, уже живет без... То есть, когда ты, значит, ты придумал этот сценарий, и бабушка была придумана с самого начала, я придумал эту бабушку. Понимаешь, что сейчас придумал Саша, сейчас он как бы может сказать, что это совместно. Так вот, возвращаемся обратно к Дмитрию Халаши. Дмитрий Халаши. И, и, он инвалид детства первой группы. До сих пор стоит в этом на учебе. У него было 12 э, операций, 9 переливаний крови, э, год прожил в бароккабере. У него было обожжено 70% тела. Ему было тогда 4 года. 4 года он получает право. И он э, лежит э, в, в гамаке, потому что по-другому он спать кроме гамака не мог нигде. Жил с бабушкой. Как вам, Это начало. Жил с бабушкой. Бабушка его воспитывала. Бабушка была тоже непроста. Я не знал этого. Я написал писал сценарий, ребят, это я узнал, когда стал снимать фильм. И бабушка была какая-то ворожка. Она оставила из ножи хрестово на лобе и казалось, что ты повинен встань, встань, там то-то, то-то, ноги, хай, здоровье, то-то-то-то. И надо его срочно было поднимать, потому что бабушка уже была старенькая, а в 6 лет его надо было отправлять в школу. И в 5 лет он говорит, я будто и сам где-то в ну, пять с половиной вылез на руках из этого гамака и стал заниматься физической культурой. И он, он стал искать, знаете, человек хочет найти, как подняться. Он стал искать по всем библиотекам, где, как люди становятся сильными. Значит, что понятно, Илья Муромис, Попович, пошли все, Кожемяка, пошли все, понятно, богатыри Киевской Руси. После этого пошел уже тогда Иван Заикин, Иван Петдубный и э, так далее, и так далее. И Вот он попадает... Нормально, что я говорю? Ничего, ничего. Ему попадает маленькая э, брошюра из советского спорта, где написано «Иван Ферца э, самый сильный человек планеты». Она где-то такая небольшая. И он начинает читать, говорит, а кто это? Он все про всех знает, а этого не знает. Он обошел все четыре библиотеки, э, которые у него были в районе, потому что он в селе, как бы ты жил, жил, и э, не нашел ничего. Сидишь спокойно, это начало. Ему было тогда 12 лет, мальчику моему, славе, который играет, это 12. И вот, ему попадает книжка Саши, как потом выяснилось. И когда я вижу, что Дима похож на 150%, я звоню ему, он работает в Чикагском церкви. Я ему туда звоню, договариваюсь, ну договорились, что вечером созвонимся. Я говорю, Дима, здравствуйте, я Виктор Андреев, Дима, первый вопрос. Вы знаете, вот та самый день, ну кто такой Иван Ферца? То есть, представьте, я звоню и говорю, вы знаете Иван Ферца, как а он а, делает, да книжку Александра Гавроша «Неймовидный природ Ивана Света». Да, она у меня вот в чемодане. Он чекал. Я говорю, а вы не хотите сказать главную роль? Сказал он. Что это было? Подошли американцы и предложили ему подписать контракт на 10 лет. Ему надо было остаться в Америке или уехать сниматься у нас в фильме. Теперь возвращаемся в историю. Иван Петдурдин Неподобный, неподобный. Объясню почему. Был миллионер. Он получал за бой 100 долларов. За победу. Понятно, что у него никто его не победил. Только черная маска, они а там по очкам так для ничья. Так вот, Иван Петрубный был миллионер и решил вернуться на роль. Ему сказали, если вы хотите уехать в Советскую Россию, ну, там, как Советский Союз, да, он говорит, вы теряете все эти миллионы. Или берите американский паспорт. И он приезжает. Сейчас смотри, человек оказывается в этих миллионов. Возвращается туда. Ему дают паспорт, на котором... Это правда, это не я вам сочиняю, ребята. Это история, которая умалчивается, как говорится. И написано, поддубный русский. Это история реально. И он говорит, я украинец. Потому что вы знаете, кто был поддубного, был папа. Папа был прадед этих всех характерных Всех характерных. и он тогда берет, ручкой зачеркивая, пишет «Петубный украинец». И это попадает Там даже сирень не пахнет. Об этом был фильм. Фильм был о том, что человек бросает все, возвращается, мне сказал, этот Фирцак Боря del... сказал, э, э, а что вы там брешете в сценарии? Я говорю, что я сказал такой, Что он повернулся в Украину. В 37-м году не было в Украине? говорю, а ты читал сценарий? Да. А ты правильно читал? Да. Что такое? Повернулся додому. Я не пошел, я повернуться к дому. Теперь ситуация дальше такая. Когда Диму стали снимать, в последнем кадре, вот когда... Я взял Диму, привез туда, только ради последнего кадра, когда он стоит вместо, то есть мы, я снимал Романюка как старого Ивана Фирца, как, понять, ну, объяснить американцам это тоже нельзя. Почему у вас, говорит, вот этот дед похож на Беллинг? Фирксак был такой, лысый, но он не уснул, он тогда снимался в фильме, он хотел постричься на лысо, ему запретили, он снимался в сериале. И он такой был. И вот он должен был раз превратиться в Диму вот этого, который вот провожает. И Дима когда приехал, стал ходить по хатам и спрашивает про Ивана Фирцика. Значит, снимали мы в хате Ивана Фирцика. Виноград, который стоит в кадре, вот там в бою вот этой, в вязанке, он настоящий, который до достиг... сегодня вот мы его собрали, вот, вот просто, и положили туда. Там все настоящее. Снимали во второй хате Фирцека, там где с мальчиком. Все это помогали. Боря Фирцек помогал и собирал по всему, это по своим родственникам собирал все. Ни одного в хате нет настоящего современного э, там, этого самого, стакана, подстаканника. Все это настоящее 1900 -го года. Потому что приехал Черновцы, мы встретили людей, которые отдали нам все. Если стоит граммофон, это граммофон 900 -го года. У них был ресторан, и они собрали все. У них даже сейчас, у них даже кофемолка австрийская, и кофе варят на австрийской машине. И даже касса у них вот эта, знаешь, которая, как в американских фильмах, выпадает это все что. То есть, понимаете?